сколочь нормальная рана, то же самое, как и здесь. Вот. На ноге все пошили, зашили, я доволен результатом. В принципе, мне сказали, конечно, реабилитация будет дольше, но я чувствую себя намного лучше, думаю, поднимусь намного быстрее. Вот. С локтем завтра будет тоже операция, вот будет пересадочка кожи. Вот, Сделаю пересадку кожи, подошьют, и я думаю, что я разработаю тоже в скором времени руку, я уже начинаю шевелить, пальцы шевелятся, чувствительность налажена, вот, все будет отлично. Расскажите, как вы отримали этих умовок, вы помните, как вы что, что это за, за ситуация была и как это стало? Значит, э, ситуация происходила так. 19 числа, даже 18 числа э, в ночь э, мы выехали э, с нашей базы. Мы находились на вышке Карачу. Ну вот, э, выехали с этой базы. Э, проехали мы всю ночь. Ну вот, не останавливались. Мы э, подъехали к Краснолиманскому району. Ну, точно я уже не, не помню, какие были села, что было, что происходило. Шаг за шагом мы проходили, проходили одно село, второе село. Приехали, подъехали к местам, будем так говорить, условной базы сепаратистов или нашего как бы, условного противника. Подъехали и начали как бы, защищать это место. То есть непосредственно с нашими командирами, там по пару человек, проверка домов, проверка этого всего, действительно мы находили какие-то вещи, э продукты питания, что действительно, что где-то кто-то здесь жил. Но так как у нас немножко все, где-то сливается информация, то есть людей мы там не находили. Никого там не видели, кроме маленькой собачонки, которая бегала. Вот, и к нам неплохо отнеслась, так как видела нашу форму. Может, там форма тоже так была. В последующем в действии прошли еще одно село. Вот, у нас было намечалась водная переправа. Так как мы не нашли брод через речку, потому что можно было и потопить наши бронетранспортеры, вот, мы решили найти мост. На карте мы нашли мост. Я, к сожалению, не помню, какая это речка была. Вот, проехали по дороге. Перед этим по дороге увидели автомобиль, который движется в нашу сторону. Вот, рукой мы указали ему, чтобы он остановился, принял влево. Вот, проезжая его, мы заметили двух людей, сидящих по форме. Вот одного на левом плече очень было все в замедленном виде для меня тогда. На, на плече у него была георгиевская ленточка. У другого товарища э, был автомат с подствольным гранатометом. Вот. на команду, то есть они увидели, махнули нам рукой на, и продолжили движение. На команду остановиться они только увеличили скорость. То есть по данному будем говорить уставу, то есть они не подчинились приказу вот, и пришлось и, будем так говорить на месте расстрелять. Вот. Вышли, мы спрыгнули из БТРа, дабы осмотреть машину близко не подходили, потому что потек бензин. И по радиостанции передали, что это не ваша работа, продвигайтесь дальше. Ну, в принципе, как бы да. То есть, защищают другие, смотрят другие. Наша задача, то есть, двигаться дальше, так как мы находились в разведдозоре. Шел наш первый БТР, первые два БТРа. Вот. Нашли мы мост, через который, через который можно было пройти. Мы осмотрели его вместе с саперами, все как бы никаких преград, никаких препятствий не было. Сделали круговую оборону для того, чтобы вся наша колонна перешла через этот мост, то есть сделала переправу. Когда наша колонна сделала переправу, в последующем был приказ отдан, чтобы разведдозор выдвигался вперед. Проезжая тоже село, я уже не могу вспомнить, какое село. Проезжая село, было ощущение не очень, не очень приятное, потому что людей не было, была тишина. Вот. Где-то были развалины, где-то были окна побиты. Немножко было, ну, как на молодежном сленге, стрёмно. Вот. Когда мы выехали из села, открылась как для меня страшная картина как для разведчика потому что все все признаки за 300 за 400 метров все признаки указывали на то что нас ожидает засада вот. плюс внутреннее какое-то чутье вот. была дорога которая поднималась вверх уходила направо с правой стороны э, находился э, холм приблизительно высотой метров 100, вот, на котором возвышался крест. Вот. С левой стороны была низина, э, по которой протекала речка, а дальше э, шла зеленка. Ну, зеленка – это тоже наш, будем так говорить, сленг, будем говорить лес, э, хвойно-лиственный лес. Вот, мы попросили, будем говорить, наше начальство проверить, хотя бы может быть спровоцировать, потому что все ребята как бы указывали, говорили, что здесь действительно может быть засада и все на это указывали. Вот. но так как мы очень торопились и спешили, нам не дали возможности такой. Вот. Я только водителю, был водитель БТР, я сидел спереди возле водителя, я ему постучал сверху и говорю, братан, добавь газку, может мы проскочим. Вот. Действительно мы двигались на, на большой скорости, как для БТР, где-то километров 50-60 километров в час. Вот. Подъезжали к этому холму, и я услышал от своего товарища контакт на 2 часа. Разворачиваясь, я услышал... Э, будем так говорить, глухой звук, вот, меня развернуло в другую сторону. Я понимал, что мне надо просто выпасть из БТР Когда я выпал, вот, я вижу, что колеса едут на меня. Немножко я еще откатился, перевернулся в, сторону, в другую сторону с асфальта. Вот. Дальше лежал и ощущал, ну, будем так, не очень приятное ощущение. Ощущение, как говорится, ощущение близости смерти. Вот. Но не терял, не, я далеко не терялся вот, на мне висел автомат я думал, может быть я попытаюсь еще как-то отстреливать, я попробовал правую руку, правая рука у меня не двигалась пальцы не сгибались, я ее ощущал левая рука посмотрела, что пальцы у меня оторваны э, были, и она ну практически она у меня была рабочая э, правая нога была на месте почувствовал, все ноги на месте, органы на месте все, я как бы цел вот, небольшой гул уша вот, увидел, э, будем так говорить, посмотрел на левую сторону, слышал стоны наших ребят, э, крики о помощи, помогите, вот. А, тут нашу сторону начали с разрывы э, с подспольных гранатометов, осколки летели, э, пули, то есть э, грохот какой то то есть, ну, я как бы на это не обращал внимания, потому что мне ну, еще.